обстрелов с нашей стороны нет. Ну, во время работы группы цивильного військового співробітництва эвакуация 200 было приход двух 82 мин в район улицы Садовой и в результате разрыва мин пострадала женщина 43 лет. Наши военнослужащие на оказали первую медицинскую помощь и эвакуировали из красной зоны. То есть вызвали скорую помощь. Ну, женщина, да, что... женщина получила травму руки и бедра. У напротив Маринки есть позиции оборудованные противником. Ну и также стреляют со стороны шахты трудовских, выходят из терриконов техника, танки, БМП работает ну и с позиции работают АГС, РПГ, все как обычно по всем позициям идут по позициям, естественно, что не попадают, то есть беспорядочная стрельба попадает по мирным жителям, вот, мирные жители страдают, если военнослужащие укреплены, то мирные жители, то есть единственная защита это подвалы, ну и свои дома, насколько это возможно.